Дорогие наши друзья, мы рады всем вам на канале семьи Савченко. В сегодняшнем влоге мы покажем вам день, когда приехали к нам Лешины племянники и племянницы. Как мы проводили время, как мы катались, играли в разные игры. В конце влога мы объявим победителя конкурса лайков и расскажем, что нового происходит на наших каналах. Этот влог будет такой спокойный, много музыки, много всяких действий под музыку. Мы очень рады, что к нам приехали наши родственники и что мы могли с ними пообщаться. Надеемся, что и вам будет интересно. Ура! Приехали! Ой, и Женя заодно приехал. И Неля приехала. А Нелечка приехала у нас из лагеря. Выросли, смотрите, стоят такие. Это самое. Хотя мы живем все в Америке и вроде не так сильно далеко друг от друга, но в разных штатах, и жизнь у всех очень занятая, поэтому мы не так часто встречаемся. Эту встречу мы планировали уже несколько месяцев, и для нас была очень большая радость, что в основном все могли приехать, за исключением нескольких пар. Леша, он самый младший в своей семье, поэтому некоторые из его племянников всего на несколько лет младше его. И он вырос с многими из них и хорошо всегда общался. И мы очень рады, что сейчас у нас много места, и мы можем пригласить такую большую толпу и все вместе пообщаться. Вот мы их провели сразу на наш огород. У нас сезон малины, поэтому все наслаждаются малиной, а молодежь встали в кружок и играют в волейбол. В общем, все занимаются тем, чем им интересно. Ветры, пусть на небе тучи, я все равно служить ему хочу. Господь мой пастырь, жаркий летний полдень, Господь мой пастырь, зимнюю пургу, Господь мой пастырь, о, какое счастье, Господь мой пастырь, я его люблю, я его люблю. Когда иду по улице, куда... А к вечеру мы уже стали собираться у костра. Разожгли большой костер, поставили большой круг со стульчиками. И пока мы готовим ужин, то все сидят и общаются. Мы жарили гамбургеры на мангале, и гости кто что привез с собой, так что у нас был большой богатый стол. Господь мой пастырь, о, какое счастье, Господь мой пастырь, я его люблю, я его люблю. Ведь о Христе мне нравится все больше, он ближе мне, все ближе с каждым днем за мной идет. Он ясный день погожий со мной идет, под праведным дождем. Господь мой пастырь, жаркий летний полдень, Господь мой пастырь, зимнюю пургу, Господь мой пастырь, о, какое счастье, Господь. Было свободное общение, кто сидел кушал, кто общался, а кто поехал на байдарках.
наша родственница, моя подруга Оленька, мы с ней поехали покататься. Тут мальчишки катаются. Илюша, привет! Димочка, привет! Илюша. Да, мы тут с Оленькой едем. Тут Оля, тут я еду. Где-то. Ой, опять куда-то не туда поехали. О, рыбаки приплыли. Поймали что-нибудь? Да, много травы. Чё, нормально. Тебе знаешь, что надо? Просто веревку с грузилом поставить, чтобы можно было заплыть и бросил в воду. Ну да. Зато какая красота, а, Вадим? Ну, хорошо, да. Отдохнули немножко, да? Ребята здесь рыбку ловили, плавали. Сейчас они к берегу пытаются подстать. А там все едят. Сейчас я вам помогу, Вадим. Я сейчас вылазю. А там вот сейчас у нас идет ужин возле костра. Общение. Попоем, пообщаемся, покушаем. А в перерывах между песнями мы решили поближе познакомиться друг с другом, чтобы каждый что-то рассказал о себе. Мне 13 лет. 13? 13. И мне нравится на байдарке и рыбалка, не знаю, на улице все делать. Птицы. Нет, птицы тоже, и животные. И collection rocks мы видели. Да, камни мы твои сегодня щупали там, Камни да. даже, смотри. На чем ты играешь, сынок? О, я играю на гитаре тоже. Встреча у нас прошла очень хорошо. Слава богу за место, где мы живем, за речку, за много-много места, где можно гулять, припарковать машины. Вот, слава богу за хорошую погоду. Сейчас мы хотим объявить победителя конкурса лайков, которым стал Артем Сергиенко. Его лайк был под номер 5. Мы вас поздравляем, ждем ваш адрес на нашу электронную почту, и мы вам вышлем открытку от нашей семьи и несколько наклеек. Также большая благодарность всем за лайки, за комментарии, за вопросы, за то, что вы с нами. Также хочу сказать, что на канале «Вкусные рецепты семьи Савченко» вышло новое видео «Яблочный пирог без глютена». Этот пирог специально я делала, чтобы показать, как можно сделать пирог для тех, у кого глютеновая непереносимость. Пирог очень легкий в приготовлении и очень-очень вкусный. Вы можете его посмотреть на канале «Вкусные рецепты семьи Савченко», и линк будет под этим видео. Перед тем, как мы поставим песню и закончим наш влог, я хочу сказать, что после костра мы еще собрались у нас дома с семейными парами, и у нас такое получилось хорошее, интересное общение, когда задавали вопросы, вместе рассуждали о них на семейные темы. Так что мы очень благодарны, что все приехали и что мы могли пообщаться. Спасибо за то, что вы смотрели наше видео. Подписывайтесь на наш канал, задавайте вопросы, оставляйте комментарии. Всего вам хорошего. До свидания. Поем все вместе дружно. Минуту жизни трудную не снится сердце грусть. Одну молитву чудную держу я наизусть. Одну молитву
и